Подовое горение – это система, при которой воздух в топку подается сверху или с задней стенки с помощью дожига. Что дает такая система? В первую очередь дымовые газы, которые прогреваются от печи, сверху идут на стекло, либо сзади на заднюю стенку, делают внутри топки дополнительный оборот, а уже потом через отбойник выходят в дымовую трубу. И КПД печи увеличивается. Относительным минусом является то, что внутри печи нет колосника и нельзя убрать золу с помощью зольного ящика. Почему этот минус относительный? Неважно, колосниковая печка или подовая, придется убираться с помощью совка и кочерги, потому что в колосниковых печах вся зола вниз целиком не проваливается. Поэтому преимущества подового горения перекрывают минусы от отсутствия колосниковой решетки и зольного ящика.